Ahoj, vítám vás tady. Nejsem žádný youtuber nebo něco takového. Rozhodl jsem se, že natočím tohle hru Gothica 2 rozšíření o návraty. Koukal jsem někde v češtině, to není, tak doufám, že si to užijete. Budu do toho se snažit kecat co nejmíň, ale omluvte mě, já jsem trochu teďka nemocnej, takže občas budu chrchlat možná. Doufám, že moc ne, ale stát se to může. Je to ruský mod. Vyšel 2017, myslím. Jdeme na to, podíváme se. Gotika jako takovýho jsem několikrát prošel. Noc Havrana taky, ale návraty hraju poprvé. Hrál jsem je jednou, kdysi dávno, ještě když byla první verze, ale to bylo zabugovaný a nedalo se to skoro hrát. Tak jestli chcete, tak si to se mnou užijte. Budu se snažit komentovat co nejméně, nechávat dialogy, abyste si to každý užil, čet si po svém. Nebudu nic přeskakovat, na soubojový systém moc můj nekoukejte, jo. Tam to bude možná něco horšího pro vás, budete si občas říkat, co to dělám zas a tak. Ale to je tak, když se rozhodnete na někoho koukat. No. Tak doufám, že si to užijete, jdem na to. Akorát ty načítání tady jsou o něco delší. Když budu něco dělat důležitýho, kde nemáte udělat chybu třeba a tak vám to řeknu, nebo když budu říkat, co dělám právě, proč to dělám a tak. Myslím si, že Gotikovi toho mám nahráno docela dost. Takže bych mohl i v něčem poradit, ukázat a tak. Samozřejmě hra bude s českýma titulkama. Měly by být už v dobrém stavu. A to se uvidí. Zatím slyšíme jenom zvuky. Ale nic se neděje. Tak doufám, že se to rozjede. Teďka jsem se trochu leknul. Наконец-то! Я уж подумал, что нам с тобой не доведется встретиться снова. I feel like I spent 3 weeks lying under a load of rocks. Так оно и было. Ты выжил только благодаря магии твоих доспехов. Я уже начал опасаться, что не смогу вытащить тебя из-под развалин храма. Но хватит об этом. Сейчас-то ты здесь. И над нами нависла новая угроза. Jak říkám, je to ruský mod, takže i ten jazyk, angličtina se tam s ruštinou budou hodně promítat do sebe, jak jste teďka viděli, protože to ještě úplně není dokonalý, ani asi nebude. Tak si na to musíme prostě zvyknout. Musíme to tady prostě si s ním pokecat, co je novýho. Tak to je klasický začátek. S tím, že se tady pak na konci dá vybrat obtížnost. Co je to za nové ugroze? Один из древнейших артефактов зла был возвращен в этот мир. Его называют когтем Белиара. И насколько мне известно, с его помощью можно управлять бесчисленными легионами мертвых. Надеюсь, мне не надо объяснять, что произойдет, если он вдруг попадет в руки приспешников темного бога. И где сейчас этот артефакт? В древних записях сказано, что его последним обладателем был народ зодчих, проживавший на этом острове несколько тысячелетий назад.
Все они были верными почитателями и последователями Аданоса, бога воды и равновесия. Я полагаю, что интересующий нас предмет может быть сокрыт в одном из их храмов, где-то тут, на острове. Ты должен выяснить это. И как можно скорее. Недавно культурой зодчих заинтересовались маги воды, прибывшие из долины рудников. Они даже организовали нечто вроде экспедиции в места их святынь. Заручись их поддержкой. С их помощью тебе будет проще отыскать коготь. At least we have enough time now. I did it. The sleeper... Был изгнан. Ты победил его. Да, это так. Но не в наших силах остановить войну, которая разгорается сейчас. Своим последним яростным воплем спящий привел в движение армии тьмы. Это был приказ всем созданиям тьмы. Слово силы, которому все они обязаны повиноваться. Его последним приказом было «Идите!» И они пошли. Все. Даже драконы. Dragons? Это творение древней силы. Я чувствую их присутствие. Даже здесь. И они собрали вокруг себя целую армию из низших существ. Where's this army now? Лагерь этой армии находится недалеко отсюда. В долине рудников, около Хариниса. И она готовится к атаке. У нас очень мало времени. Můžeme být hrdina, nebo se můžeme zeptat, jestli nezdrhneme, ale tady nás to pustí jenom samozřejmě jedním směrem. Well, then let's hurry to get out of here. Если мы сбежим сейчас, это всего лишь отсрочит нашу встречу с драконами. При помощи солдат и магов, живущих здесь, мы можем остановить их до того, как армия тьмы будет полностью сформирована. У нас не будет лучшего шанса для этого. What can we do? На этот раз самим нам не справиться. Только сила Инноса может помочь нам в борьбе против этих драконов. В городе Харинис, что неподалеку отсюда, остановился отряд паладинов. Они обладают сильным артефактом, который может помочь нам победить этих драконов. Они называют его «Глаз Инноса». Ты должен завладеть этим артефактом. Расскажи паладинам о надвигающейся угрозе. Ты должен убедить их предводителя поддержать нас. Однако, чтобы одолеть драконов, тебе, возможно, понадобится еще один артефакт. Тот меч, которым ты сразил спящего. Глаз защитит тебя от пламени драконов. Но чтобы сразить их, тебе понадобится воистину смертоносное оружие. Уризель? Именно. Но ведь он остался в храме спящего. Значит, тебе придется вновь наведаться туда. А какое оружие может помочь мне справиться с драконами, кроме Уризеля? В этом мире существует довольно много артефактов, которые по силе могут сравниться с Уризелем. Но мне известны лишь некоторые из них. Ты можешь рассказать мне об этом? Хорошо. Первый артефакт, достойный упоминания, это магический посох. Его еще называют «гасителем душ». Он обладает невероятной силой, способной совладать даже с самыми могущественными созданиями этого мира, в том числе и с драконами. Правда, подчинить его своей воле способен только очень сильный и опытный маг. В противном случае, этот артефакт станет просто бесполезной палкой в неумелых руках. Хорошо. И где мне его искать? Если бы я знал, он уже давно был бы у меня. Знаешь, такие вещи на дороге не валяются. Понимаю. Что-нибудь еще? Второй артефакт, о котором мне приходилось слышать, носит имя Эрхазир, что в переводе с древнего языка означает «звездная ярость». По легенде, этот лук был создан самим Аданосом, дабы его избранный мог нести смерть своим врагам. Стрелы, выпущенные из него,
наделены особенной магической силой, которая способна пробить самую прочную броню. Оказавшись в твоих руках, это оружие дало бы нам ощутимое преимущество в сражении с драконами. Однако я не могу сказать, существует ли оно на самом деле. Тебе придется выяснить это самому. На другое я и не рассчитывал. What exactly is the Eye of Innos? Это амулет. Легенды гласят, что сам Иннос вложил часть своей силы в этот амулет. Он восстановит часть твоей потерянной силы и поможет нам победить драконов. Также он обладает и другими скрытыми возможностями. Я расскажу тебе больше, когда этот амулет будет у тебя в руках. Why would the paladins give me the Eye of Innos? Потому что ты тот, кому судьбой предназначено носить его. How can you claim to know that? Есть несколько причин полагать это. Вот самое важное из них. Ты победил спящего. Если бы тебе не благоволили боги, ты бы давно уже был мертв. Let's assume you're right, and I'm destined to bear the Eye of Innos. How would the paladins know that's true? Глаз сам выбирает того, кто может носить его. Когда ты наденешь его, все сомнения паладинов рассеются. How can I get to the city? Просто иди по тропинке, ведущей отсюда через горы. Город большой, ты его не пропустишь. Но будь осторожен. Путь в город полон опасностей. А ты сейчас далеко не так силен, как был раньше. I'll be on my way as fast as I can. Хорошо. И еще одно. Постарайся не сообщать всем подряд, что моя башня теперь за пределами долины рудников. В первую очередь будь осторожен с магами огня. С тех пор, как я отошел от них, круг огня считает меня мертвым. И это очень хорошо. И помни, что цели, которые перед тобой сейчас стоят, потребуют от тебя огромных усилий. Конечно, силы твои и возможности стали значительно меньше, нежели когда ты шел на бой со спящим. Поэтому я не совсем уверен, справишься ли ты. Jo, právě tady si vybíráme tu obtížnost. No, legendární to asi úplně nechcete hrát. Já bych to viděl na střední nebo těžkou. Já myslím, že pak se to dá i jakoby měnit ve hře. Dáme to zatím na střední a uvidíme později s průběhem hry. U mě tože je nebolší sámění na этот счет. Хорошо. Я помогу тебе восстановить часть твоих прежних сил. Правда, мои запасы магических эликсиров несколько ограничены. Но все, что у меня есть, в твоем распоряжении. Вот. Возьми и используй с умом. А как насчет доспехов? Возьми эти штаны рудокопа. Большим я сейчас не располагаю. И еще кое-что, прежде чем ты уйдешь. Здесь находится тот, кто хотел бы поговорить с тобой. Правда? И кто это? Это ты узнаешь у него самого, если будешь внимательно слушать. И помни, неважно, кем ты был раньше, твой новый путь начинается здесь и сейчас. И ты сам решаешь свою судьбу. Йо. Также тогда начинаем. Jak vidíte, tak je to takový trhaný lehce, doufám, že to nebude pak. Tady zase vlastně začínají ty návraty jako takový, protože když teďka, já ještě radši první co udělám, takže si to uložím. Tady jsem testoval vlastně jak se natáčí a takovýhle věci ohledně, aby byl slyšet zvuk, aby byla klávesnice slyšet, jestli cvaká, za co se omlouvám, jestli bude slyšet, že cvaká. Doufám, že ne. Ale mělo by to být všechno. Tady vlastně zase klasicky vybereme, co se dá.
vyšší runy. To si ani nepamatuju. Интересно. Jo. Tady jsme viděli nějakou... I jak je to sdělu? Knihu run. Když tak u těch textů, to si nechám pro sebe, budu si to číst. Kdybyste to nestihli, tak si to stopněte a přečtěte si to. Ale... Jdeme dál. I can't read that. Jasně, tak tady to si moc napřečtu. Teď jdeme na to hlavní. Já tak понимаю, что это ты изгнал спящего из этого мира. Да, это был я. Ксардос много о тебе рассказывал. Немногим героям этого мира удавались подобные вещи. Кто ты и что здесь делаешь в башне Ксардоса? Я Дагот. Один из девяти хранителей священных чертогов Вакхана. Ты тоже некромант и заклинатель демонов, как и Ксардос? Если ты имеешь в виду то, что я наделен теми же способностями и могущественной властью рун, дарованной Белиаром, как и Ксардос, да. Но Ксардос только начинает делать первые шаги этого пути, когда как мы, хранители, уже давно следуем ему. Наш путь – это наша жизнь и смысл нашего пребывания в этом мире. А что это за путь? Путь хранителя. Его смысл нельзя понять. И ему нельзя дать определение словом. Это твоя сущность, твой внутренний мир, твоя судьба. Каждому живому существу предопределен свой путь, которому он будет следовать всю жизнь, от рождения до смерти. А какой мой путь? Это сейчас тебя волновать не должно, как и причина моего пребывания здесь. А какому божеству служат хранители? Я очень сильно сомневаюсь, что те, кто обладает могуществом черной магии, служат богам. Хранители никому не служат. Их цель — хранить баланс этого мира от разрушительного действия того же Белиара, Имноса или Аданоса. Аданоса? А разве этот бог сам не являет собой цель сохранения баланса между своими братьями? Послушай, неважно, с чем ассоциируется божество, с багровой тьмой Белиара, священным светом Имноса или мудрыми водами Аданоса. Их пути, несмотря на цели, не могут принести тот результат, при котором достигается состояние равновесия этого мира в целом. Ибо не бывает добра без зла, как не бывает зла без добра, как и не бывает середины без начала и конца. Каждая сила своим вмешательством в этот мир нарушает всю сущность священного баланса. Как нарушил ее Белиар, позволив спящему прийти в этот мир? Или как нарушил ее Имнос, уничтожив с помощью своих паладинов великие чертоги зверя? Или как нарушил ее Аданос, уничтожив все творения своих братьев вместе с тем, что он считал злом? Путь хранителей проложен как между каждым из этих путей, так и между их общего пути в целом. Если ты сумеешь понять все это, возможно, ты сможешь сам встать на этот путь. То есть ты хочешь сказать, что я тоже смогу стать хранителем? Возможно.
но сейчас слишком рано говорить об этом. А что такое чертоги Вакхана? Я никогда о них не слышал. Священные чертоги Вакхана. Древние называли их чертогами хаоса. Это место, где нет ничего, кроме пустоты. И силы, способной навсегда изменить облик этого мира. И даже могущественные божества, такие как Иннос, Белиар и Аданос, не смогут противостоять этой силе, если она придет в этот мир. А мы, хранители, стражи этих чертогов, призваны для того, чтобы сокрыть это место и ту тайну, что оно хранит тысячелетиями. А что ты хочешь от меня сейчас? Пока я только предлагаю тебе вступить на этот путь, герой. И я могу предложить тебе это только один раз. После ты не сможешь изменить свое решение. Поэтому хорошо подумай, прежде чем дать мне ответ. Итак, твой выбор. Tady vlastně jsme se dostali do té nejdůležitější části v celých návratech. Že pokud dáte ne, takhle tohle je pro mě příliš komplikované, tak už ztratíte vlastně příležitost kdykoliv se navrátit k celému hlavnímu příběhu návratu. Takže pokud tohle uděláte, tak budete hrát vlastně jakoby klasickýho Gothica 2 s nocí Havrana. Všechny ty nové lokace, co tam přidali, všechny nové frakce, myslím, že tam zůstanou, ale nové lokace, tak ty se vám zavřou. Tenhle obsah teďka vlastně by měl mít celkově prej na dohrání nějakých 500 hodin. Vůbec nevím, klasický Gothic vím, že měl okolo 30, 20, dejme tomu. Noc Havrana byla rozšířená, tam to bylo něco okolo 50. Každopádně tady by měly přibejt, co vím, dvě nové mapy, hrozně moc nových úkolů a nepřátel. Na druhý mapě v Hornickém údolí by se mělo otevřít část za bariérou a to všechno uvidíme. Každopádně tady vlastně, když si to budete chtít zahrát, dejte, že jste připraveni, jinak to nemá cenu, abyste tohleto vlastně hráli. Byste si mohli koupit klasickýho Gothica a zahrát si toho. Я готов. Твое решение вписано в великую книгу судьбы. Возможно, ты даже не осознаешь, что сейчас сделал. Хотя я не сомневался, что так и будет. Ты выбрал путь хранителя и вступил на него. Что мне теперь делать? Теперь ты можешь заняться своими мирскими делами. Об остальном ты узнаешь позже. Прощай. Právě nám zmizel. Tak se můžeme podívat aspoň co chat. I can't read that. Dobře, asi nic pro nás. No, každopádně dokončíme vybírání k Sardasově věže. Ajajaj, tady už bude opravený to, že vlastně když jste kdysi drželi Dčko, nebo Ačko, takhle do boku jste běželi, tak jste se tě mohli proplížit. A nemuseli jste vlastně mít plížení jako vlastnost. Teďka už to omezili tím, že se zastavíte, takže si myslím, že se takhle nepůjde proplížit okolo nikoho. I can't read that. Tohle vůbec nevím, co se děje. Cčko. Ach, tady to je B. Zkušenosti, všechno zůstalo vlastně. Sežná úroveň skóre trestanec. Jasně, nějaký statistiky. Začínáme s 20 sílou. Úspěchy zbabělece. To bylo za to, jak jsme řekli, že chceme utíct. Každopádně tady teďka vůbec
Aha. No. Tohle bude vážný problém, protože já tady vůbec nic nevidím skoro. No ale co? Si vybavíme. Každopádně roztrhaný oděv nechcem a ten tady ani původně jako oblek nebyl. Taky novinka. Ale máme kopáčovy kalhoty, dávají nic moc. Já... Значит, ты все-таки принял предложение хранителя. Возможно, твое решение было поспешным, но сейчас уже ничего не изменить. Теперь ты не сможешь просто так сойти с этого пути. Хранитель сказал, что ты тоже встал на этот путь. Да, это так. До того, как спящий был повержен, именно хранители тогда подсказали мне способ изгнать этого демона и разрушить барьер. Это была цена за то, что я приму их предложение. Так же, как принял его ты. Если я бы тогда отказался... Возможно, сейчас мы бы с тобой не говорили. Кто знает, что вообще могло бы быть. Дагот сказал, что мы еще встретимся, а потом просто исчез. А ты думал, он будет тебе вроде няньки? Встретить хранителя, честь, которая выпадает лишь избранным. Ты изгнал спящего и тем самым заслужил эту честь. А насчет вашей будущей встречи, если он так сказал, значит так оно и будет. Придет время, и ты его встретишь. А пока оставь свои мысли об этом. Сейчас у тебя есть более важные дела. So what should we do next? Мы должны действовать согласно нашему плану. Другого пути нет. Ты должен раздобыть... Why is this? Когда-то я был высшим членом круга. Даже тогда я под... Но мне было ни за что не убедить остальных членов круга, поэтому я покинул круг, чтобы изучать черную магию. Это преступление, которому в глазах магов огня они уверены, что я все еще жив. Но они понятия не имеют, где искать меня. Where exactly are we? Как я уже сказал, неподалеку от города Харинис. Я отстроил свою башню здесь. But it's only been a few days since we last saw each other in the Valley of Mines. Слуги, которых я вызвал для строительства моей башни, проделали потрясающую работу. You can say that again. Where can I find better equipment? Ближайшее место, где ты сможешь раздобыть приличное оружие и доспехи, город Харинис. Но внизу, в долине, ты сможешь найти целебные травы, которые помогут тебе, если ты будешь ранен в бою. Видишь озеро справа от моей башни? Оттуда в долину ведет секретный проход. Йо. Добре. Tady to bude fakt ale problém, protože v těchto temných koutech, já vím, že tady bylo hodně jeskyní. Takže se tady bude jako pohybovat a bude vidět takhle špatně. Tak to nevím, co budem dělat. Každopádně jdem nahoru, tady si pamatuju, že bylo něco. U mě nie tatmyčky ili kluče. Beliárův oltář, to je tady taky. Biliár! Innosův a Beliárův, ale když se pověnujeme, pomodlíme, tak nám u Beliára, teďka nevím, kde se to najde, ale stoupne nám u něj karma, nebo klesne celková a ztratíme přízeň u Innose. Dostaneme sice věci jakoby od Beliára speciální, ale to nám snižou zdraví a myslím si, že na furt. Ale to si teďka nejsem taky jistý, to nám někdo pak bude muset říct. Nebo já se pak někam podívám, knihovna. Aha, to je taky novinka tohle, co zajímavý. I can't read that. Každopádně s tou karmou, když si zvýšíme u Innose, tak budeme mít větší u něj, jenomže zase na druhou stranu, pokud budeme provádět nějaký špatný věc jako krác a takový, tak
to se nám zase sníží. A má to negativní vliv na něco samozřejmě. Já nevím přesně na co. Ale uvidíme časem. Tady vybereme všechno, co je. Půjdeme dál. A jo, a tady už jsem myslím si byl. Tady je to teďka na začátek takový nic moc. Až budeme ve městě nebo až budeme celkově venku, tak by to mělo být o dost lepší. Já akorát se podívám, jo. Jestli mám zapnutý vůbec mikrofon, abych vám tady nemluvil a vy byste mě neslyšeli. Samozřejmě, jestli to někoho bude bavit, tak do komentářů mi napište, jestli vůbec mám komentovat. A nebo jestli by nebylo lepší, abych nic neříkal a jenom hrál. To už pak záleží na vás. Mně je to ve své podstatě jedno. Nebo jestli mám komentovat jenom fakt důležité věci, nebo cokoliv, nebo jak bych co dělal a takové věci. A tady postal. Každopádně já budu mít jeden problém. Musíme ještě se vrátit nahoru. Protože jak jsme tam sebrali ten klíč, tak já jsem zapomněl odemknout truhlu, co tam byla venku, jak jsme ji zkoušeli, byla zamčená. Tak ještě teďka půjdeme odemknout. Myslím si, že by tam měl být meč, ale... Konec. Ale nejsem si jistý. Jo, díka. Má sice stejný damage, ale protože je to ostrá zbraň, tak tady je to braný, že bere víc i takhle. Tady se to pak dál nově liší na ostrý a tupý zbraně, takže kladiva a takový tu... Ty nedbaj na brnění, myslím. Podle toho, jaký má pancíř protivník. A projdou jakoby vším stejným damagem, ale ten damage je nižší. Meč jako takovej má svůj damage. Ale... Zase neignoruje brnění. Ale má větší. Já to akorát ještě uložím. A pak si nastavím... Abych ukládal na nějaký jistý číslice, abych nemusel furt takhle před váma. Protože co si pamatuju, tak tady byl vážný problém, že jak jste umřeli, neměli jste to uložený, tak jste se musel vracet zase hroznou dálku a... Furt dokola. Několikrát se mi stalo, že jsem to vypínal už s tím, že se mi to nechtělo hrát hodinu znova. Vlastně to samou část, protože jsem si to zapomněl uložit. A vidíte, tak to uložení tady je... Docela jako dlouhý. Jo, nebude tak dlouhý, protože já jsem zapomněl to potvrdit, omlouvám se. Nastavíme si ještě ovládání. Tady to nebude. Ovládání hry ano. Tady je celkově nový nastavení, ale uvidíme časem. Tady by nic být nemělo. Runové kameny. Něco pro Becha nevím o tom? A tady je runové kameny. To už to začíná takhle brzo, jo. No to jsou jasně, ale tyhle ty nový úkoly, ten tady předtím rozhodně nebyl, teda tenhle úkol. Ale vůbec netuším, kde teda jsme zahlídli runový kameny. Protože já tady vidím jenom pořez, ale dobře, jdem se zeptat k Sardasa, no.
To už jsou nové věci, co já právě nevím. Tohle v klasickém původním gotikovi nebylo. Takže bych nejrad něco promeškal, takže se budem hodně často nejspíš vracet. Ale tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tohle to je ale příšerně udělaný teda. Jo. Что ты знаешь о больших рунических камнях? Насколько мне известно, их использовали друиды, когда-то жившие на этом острове. Эти камни служили им средством быстрого перемещения по острову. Вроде тех платформ телепортации, что были в долине рудников. А ты сам не пытался воспользоваться ими? Пробовал, но пока безуспешно. Полагаю, для их использования требуются некие артефакты самих друидов. Но вот какие именно, мне пока неизвестно. Выходит, что для нас они абсолютно бесполезны? Не совсем. Мне удалось разобраться с самим процессом перемещения. Для этого я и создал магическую руну телепортации, которая будет использовать силу этих рунических камней. Однако вопрос в том, каким образом активировать сами камни. Если хочешь, я могу поискать для тебя эти артефакты. Почему бы и нет? В конце концов, мне самому сейчас некогда этим заниматься. Поэтому я дам тебе свою руну, а ты поищи способ оживить эти камни. Ладно, попробую. Can you tell me anything about this stone tablet? Сначала я подозревал, что это магический артефакт, но потом пришел к выводу, что никакой ценности она не имеет. Я не смог полностью расшифровать надписи на табличке, но, похоже, они относятся к истории какой-то древней культуры. Если хочешь, можешь забрать табличку себе. Мне она ни к чему. Ono нам říká brzo, když jsme vlastně mu vybrali celou věc, že si můžeme vzít. A každopádně tyhle runový kameny teleportační, to vím, že byly v noci Havrana na ostrově u pirátů. Kde vlastně vy jste aktivovali postupně, k tomu, kam jste došli, tam jste vložili tohle kámen jakýsi, který vám dal. Já se ho tady najdu, ale myslím si, že... Jo. Aha. Co se stane, když ho teďka použijem? My to ještě neumím. Takže musíme ty teleportační kameny asi aktivovat. Uvidíme, no. Každopádně by mě zajímalo, kde ten teleportační kámen je, protože já jsem si ho fakt nevšiml. Jo, tady. Asi. Jo, to by mohl být on. No nic. Co to je? Jo, soubojový systém, doufám, že je tady stejný. Soubojový systém je stejný, každopádně vydrží víc než normálně. Já se omlouvám. Já momentálně mám záchvaty kašle, takže budem končit pro tentokrát. A hnedka jak to půjde, tak natočím další část. Teď děkuju moc za koukání a snad příště, ahoj.